Море волнуется раз. Море волнуется два. Волны высотой с двухэтажку влетают в прибрежные жилые районы. Море волнуется три. Шторм века начинает сносить все на своем пути. В Крыму море начинает ломать набережные. Там не то, что плиточку смыло. Ларьки эти новые к чертовой матери посмывало. Слышно звук бьющегося стекла, крик каких-то там девушек. Высота волн 9 метров. Такие бывают при цунами после землетрясений. Это уже по-настоящему опасно. 5 человек погибли от стихии. А вот это кадры из Анапы. Ветер 20 метров в секунду. Устоять на ногах еще возможно. А вот эта скорость ветра уже в 1,5 раза выше. А здесь 144 километра в час, 40 метров в секунду. С такой скоростью падают парашютисты до раскрытия купола. Синоптики подсчитали, по энергетике этот циклон в 200 раз больше всей производимой электроэнергии на планете. Он с легкостью железные баржи бил о причал в Керченском проливе, а под Анапой выбросил к берегу сухогруз с 3000 тоннами ячменя в трюмах. Наша новая местная достопримечательность Витязева сегодня ночью после шторма выкинула на берег. В это же самое время шторм века заваливает снегом Восточную Сибирь, Приморье и Сахалин. Аварии на дорогах, занесенные трассы, транспортный коллапс. Просто невозможно ехать. Легковые машины едут просто 20, 30, 40. Я на джипе еду. А в Евпатории волна входит не просто в город, в каждый дом. В Крыму каскадные короткие замыкания магистральных электросетей. В итоге почти 500 тысяч человек без электричества, а значит и без воды, и без отопления. В Ростовской области ураганный ветер реку Дон заставил выйти из берегов и затопить населенные пункты. Я нахожусь на данный момент посреди дороги. Вот идет мой родственник впереди. Пытаюсь забраться к себе домой. Стратегический объект – железная дорога между Сочи и Туапсе. Целый участок пути снесло в море. Вот, смотри, путь подмыло под нами. При таком стихийном бедствии такие повреждения считаются незначительными. Все сооружения строили еще по советским ГОСТам, которые, как известно, на века. Инженерные расчеты допускают разрушение конструкции раз в 100 лет. Именно это произошло с набережными и некоторыми зданиями. Теперь природа, похоже, диктует и новые стандарты. Запас прочности надо увеличивать. Период наблюдений был такой, что там не было никаких сверхсильных событий. А сегодня мы живем на наследии прошлого. У нас практически нет специалистов, которые могут пересмотреть эти нормативы. Не пришлось перестраивать дороги на перевалах в Грузии и Осетии. На этой неделе шторм века и туда пришел. 7-й день стою тут. Вот сегодня 7-й день. В Грузию еду из Узбекистана. Тысячи фур застряли на пунктах пропуска. К середине недели от непогоды пострадали более 20 миллионов человек. Когда зимой слышите об очень теплой погоде, нужно ждать неприятностей, потому что именно столкновение холодных воздушных масс приводит к противостоянию этих систем. И эта неустойчивость способствовала закручиванию очень глубокого циклона. Глубокий циклон, давление в центре его низкое. Основная причина бедствия еще раньше пришла из Мирового океана. Гольфстрим расслоился, и вместо единого течения он стал
двигаться совершенно не ударный кулак, который он был до этого, а растопыренные пальцы. Он пошел совершенно по-другому. Мы убили кардиостимулятор климата северного полушария. Гольфстрим веками грел всю Европу, а теперь направил теплые воды в другую сторону. Резкая смена температуры и есть последствия. Эль-Ниньо, в переводе с испанского «малыш». Так называют явление избыточного нагрева воды в Тихом океане. Вот это изменение Эль-Ниньо, хотя оно происходит в Тихом океане, оно запускает целый механизм других явлений. Запускается он за тысячи и десятки тысяч километров, а потом по принципу, знаете, как по принципу домино, одно касается другого, и вот оно понеслось. Так происходят наводнения в пустынях и ураганы там, где штиль. Все кувырком в климатической системе. И все это на фоне главного страха Старого Света – глобального потепления. Мы находимся в самом начале массового вымирания. Я хочу, чтобы вы вели себя так, как будто ваш дом горит. Суть климатической теории западных ученых в экспоненте. Это математическая функция, увеличивающаяся не постепенно, а кратно. К примеру, если в этом веке общемировая температура увеличивается на 5 градусов, в следующем возрастет в 5 раз больше, то есть на 25 градусов. А в 23 веке тогда конец Земле. Сварится, как яйцо вкрутую. Повышение, оно будет такое, что оно не оставит никаких шансов никаким самым богатым людям, которые смогут построить самые крутые бункеры. Ну, понимаете, невозможно выжить в бункере, если за стенками бункера у вас 200 градусов или 100 градусов. Земля превратится в подобие Венеры. Такой пример тоже есть в нашей Солнечной системе, где парниковый эффект, понимаете, там около 500 градусов. С такой перспективой согласны не все. Академик Поливанов угрозу глобального потепления называет аферой века. По мнению профессора, у других катаклизмов причины две. Одна глубоко внутри земной коры, а вторая вовсе не земная. Планета, найденная где-то далеко за Плутоном. Она меняет практически гравитационное поле той же самой Земли. В той же самой Земле сейчас начало двигаться ядро. Оно, кстати, по направлению к Таймыру идет. Северный полюс и Южный полюс начали, так сказать, меняться местами, движутся навстречу друг другу. Энергии циклона хватило дойти до Москвы и Минска и успокоиться в Санкт-Петербурге. Осадков в виде снега выпало в 2 раза больше нормы. Местные метели назвали черными за нулевую видимость. Но все это лишь цветочки, пугают ученые. Как бы ураган века в ураган вечности не превратился. На Земле может появиться постоянно существующий ураган, который будет циркулировать, как бы двигаться вокруг земного шара и, собственно, постоянно приносить разрушения и, собственно, вот существовать круглый год. Впрочем, петербуржцам, как и москвичам, сочинцам и крымчанам о мрачных прогнозах думать некогда. Речь о сотнях, а может быть и тысячах лет идет. А ликвидировать разруху после шторма нужно уже сейчас. Клип Стерхов, Ольга Соловьева, Ваграм Манукян, Андрей Столяренко. Программа «Вместе».